сейчас пришло время рубрики «Будь собой». В ней, как всегда, Татьяна Друбыш поделится полезной и важной информацией для женщин всех возрастов. Доброе утро! Программа о самом главном продолжается. И в эфире рубрика «Будь собой». Сегодня мы выясним, о чем расскажет женский храп, узнаем, полезен ли кофе и почему не стоит ходить в солярий. Мы, женщины, считаем, что храп – это удел мужчин. И очень удивляемся, когда наши вторые половинки предъявляют нам встречную претензию. Храп, несомненно, является серьезной проблемой. И я приглашаю в студию Жанну, которая знает об этом не понаслышке. Здравствуйте, Жанна. Жанна, ну расскажите, неужели муж жалуется? Муж жалуется. Я очень долго храплю, много лет. И мы уже начинаем ругаться с ним из-за того, что мешает. Мешает этот храп. И надо его как-то лечить. Как лечить? Не знаю, боюсь. Я приглашаю в студию врача-сомнолога Елену Цареву. Доброе утро, Елена. Скажите, пожалуйста, вот у Жанны, на самом деле, это, наверное, серьезная проблема. Это еще и возможный риск для здоровья, потому что множество заболеваний может быть связано именно с храпом. А вы обследовались, вы об этом думали, что это действительно какие-то Я медицинские могут быть много причины? раз думала, но меня останавливало то, что что-нибудь где-то испортится. Ну, операция будет, последствия этой Возможно операции. понять. Но Конечно. диагноз – это основа лечения, поэтому нам нужно разобраться с этой проблемой. Давайте разберемся. Давайте разбираться. Итак, Елена, рассказывайте. Я думаю, стоит упомянуть о самой частой причине. К сожалению, к нашей героине это в меньшей степени относится. Мы поговорим об ожирении. Лишний вес. Дело в том, что дыхательные пути – это мышцы, вокруг которых могут скапливаться жировые клетки. И это не только на талии, это и в области шеи. Потому что если дыхательные пути становятся уже, воздух проходит с трудом, и это провоцирует храп. Скажите, ну вот к Жанне это не относится. Давайте думать, что какие у нее причины. Может быть, вторая? Могут быть и другие причины. Например, носовая перегородка. Почти каждый второй имеет у нас неправильную, искривленную носовую перегородку. Если носовая перегородка искривлена настолько, что воздух проходит неровно, это заставляет колыхаться дыхательные стенки и вызывает храп. А как это еще может проявляться? Может быть, по голосу, может, насморк, может быть, еще Некоторая какие-то... гнусавость может Гнусавость, возникать. Частое воспаление, допустим, около носовых пазух, синуситы, гаймориты, может быть, что-то с этим связано? Есть у вас такие? Был давно гайморит, Симптомы. да. Тогда имеет смысл обратиться к лор-врачу и узнать, так ли это на самом деле. Следующая причина. Не менее важной причиной, которая вызывает храп, это изменение гормонального уровня. Тут несколько причин, одна из них гипотиреоз. Это изменение функции щитовидной железы. При гипотиреозе мышцы становятся дряблыми, снижается тонус. А если мышцы у нас без тонуса, соответственно, не колеблются лучше, и храп у нас более выражен. Знаете ли вы уровень своих гормонов? Вообще не задумалась, не проверяла никогда. Если не секрет, сколько вам лет? 40 с копейками. Ну, уже пора регулярно, раз в год, конечно, пора ходить к врачу и сдавать анализы. Будем справляться. И, наконец, еще какая причина? Менопауза. Да? Еще одна причина, которую стоит упомянуть. Для женщин более старшего возраста она особенно актуальна. Я неспроста про возраст спросила. Это тоже не ваш случай. Но мы можем столкнуться с этим в дальнейшем, об этом стоит помнить. Уменьшение уровня эстрогенов, снижение тонуса мышц тоже вызывает храп. Гормональные препараты, да, прием поможет. Заместительная терапия в большей степени нивелирует эту проблему. Поэтому, узнав свой статус по здоровью, мы можем определить пути для лечения храпа. Спасибо вам огромное. Я думаю, Жанна воспользуется вашими советами, и окружающие, и сама Жанна будет довольна. Спасибо. И спать спокойно. Спасибо большое. Присаживайтесь. Девушки, будьте внимательны и обязательно прислушивайтесь к своему организму. И сразу после рекламы мы поговорим о пользе кофе. Не переключайтесь.